Еще позавчера было лето. Лето. А сегодня уже зима. Ну, не со снегом, конечно, и со льдом, но зима. И море вот там не голубое, а серое. И горизонт серо-голубой. А помните, в детстве нас бабушки поили лекарством. Это было горячее молоко, сливочное масло, ложечка чайная меду, пол чайной ложечки соды и желток. Все это смешивали и выпивали. Давайте сейчас раз в неделю поить своих детей и сами пейте. И будете здоровы. Это бабушкин рецепт от бабушки.